Да. Ничего себе, у тебя какой громкий. Это видео? Да, это видео я фокусирую. Привет. Сбылась мечта идиота, мы с Илюшей. Что идиота, мне не надо приписывать. Сбылась, я хотел сказать, Илюшина мечта, извините. Мы сделали таежный костер на Дья. И вот стоим сейчас, греемся. Костер состоит из 3 бревен на весу. Да, с колышками. И вот сейчас он, зимой. да, и нужно как раз зимой его разводить, от него очень классно греться. Он работает как батарея, Можно еще снять? горит внутри и вот так вот. поставить? Котелок. Расскажи. Огонь горит между 3 бревнышек. Экономно сгорая, отдает тепло. Прекрасные виды у нас леса. Мы палим костер. Ждем лесника, когда он придет нас ругать. Надеемся, он не придет. Да. Мы придумали, что если он придет, мы скажем, что мы увидели костер и решили его тушить. Смотрим, костер, надо затушить. Пока что решили погреться. Надо топор спрятать.